Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Ага. Слышно, да? Угу. Я очень рада. Я представляю издательство «Синдбад». Меня зовут Елена Головина, я замглавного редактора. И я очень рада, что сегодня вот я привела вам одного из наших любимых авторов, книга которого недавно вышла и которая называется «Венеция не в Италии». Иван первый раз в Москве. Я скажу буквально 2 слова об этой книге, а потом мы зададим Ивану какие-то вопросы, и он сам тоже про нее немного расскажет. Почему я буду со своей стороны, как издатель, говорить, почему мы эту книгу выбрали? Вы же понимаете, что выходят сотни названий на всех языках, а издательство «Синдбад» занимается изданием переводной литературы, и выбор, конечно, огромный, и издаем мы в результате отбираемых книг не так много. Вот почему, собственно говоря, мы эту книгу выбрали, почему мы ее перевели на русский язык, почему мы ее издали и вам сегодня предлагаем. Это редкий тот случай, когда читаешь книгу и не можешь от нее оторваться. Настолько она написана и головой, и сердцем одновременно. Во-первых, это совершенно потрясающее французское остроумие. Там реально смешные шутки, которые просто вы будете хохотать, когда вы будете это читать. Вот. Но при всем при том, это совсем не развлекательное чтение, потому что это история первой любви. Очень нежная, очень тонкая, очень трогательная история. Кому-то немножко она напомнит Селлинджера, но она менее депрессивная, конечно. И хотя все это начинается как веселая комедия с совершенно такими ситуациями, напоминающими просто бурлеск, но в конце концов это все выливается в довольно драматическую историю, вот, хотя и не трагическую. Вот. Но самое главное, что это великолепный стиль, очень хороший язык, захватывающий сюжет, потрясающие совершенно персонажи, очень живые. И эта книга из тех, которые доставляют огромное удовольствие. Вот это то, что в 2 словах я хотела сказать. А теперь я с удовольствием передаю слово автору, который тоже скажет немного о своей книге. Mais maintenant, vous allez parler, voilà, de votre livre, oui, de son sujet plutôt, parce que moi, je n'ai pas touché, je n'ai pas parlé du sujet, j'ai parlé tout simplement de la qualité du livre. Bonsoir à tous. Добрый вечер всем. J'aimerais parler russe, mais je ne connais pas la langue. Ну, я бы хотел говорить по-русски, но, к сожалению, пока этого не умею. Mais je suis très honoré d'être ici parmi vous à Moscou. Ну, для меня огромная честь быть здесь с вами в Москве. C'est la première fois que je viens en Russie. Я первый раз в России. Et je suis très heureux de venir pour la traduction de mon livre en russe. И я счастлив, что вот моя книга переведена на русский язык. Parce que quand j'ai écrit ce livre à Paris, je pensais jamais qu'un jour je viendrais ici en Russie pour le présenter. Когда я работала над этой книгой в Париже, мне даже в голову не приходило, что наступит день, когда я приеду вот в Москву и буду представлять здесь свою книгу на русском языке. Et c'est pour moi une expérience très émouvante de me rendre compte que ce livre, en fait, il peut toucher aussi des gens ici. Это для меня такой опыт, совершенно волнующий опыт, и я надеюсь, что эта книга затронет как-то чувства и читателей тоже. Parce que je pense que c'est une histoire assez universelle, c'est une histoire de famille. Потому что это, в общем, семейная история. Et donc ça raconte l'histoire d'une famille française qui teignent les cheveux en blond de leur fils de 14 ans parce qu'ils pensent qu'il est plus beau comme ça. Это такая семейная история, но семья немножечко странная, потому что мама в этой семье своему сыну красит волосы, его перекрашивает в блондина, потому что ей кажется, что так он выглядит красивее. Et cet adolescent de 14 ans, il a fini par croire ses parents, donc il pense qu'il est plus beau quand il est teint en blond, donc il se laisse faire. И в конце концов мальчик, ему 14 лет, он начинает тоже верить в то, что ему вот блондинистый его цвет идет больше, и он начинает верить своим родителям и убеждается, что они поступают совершенно правильно, когда вот они его перекрашивают.
Et en même temps, il a tout le temps honte que quelqu'un puisse s'en rendre compte parce que avoir les cheveux décolorés quand on est un garçon d'adolescence, c'est vraiment la honte. И одновременно он стыдится этого, и в то же время жутко боится, что кто-нибудь узнает из его одноклассников, друзей, товарищей, потому что для 14-летнего мальчика признаться, что тебе красят, что у тебя крашеные волосы, это позор. Et cette histoire est en partie autobiographique parce que mes parents m'ont teint les cheveux en blond pendant des années. Это отчасти автобиографическая история, потому что я тоже самое пережил, потому что мне родители тоже красили волосы в блондина. C'est pas de chance. Вот так не повезло. Mais je me suis dit que la meilleure chose que je pouvais faire de cette histoire, qui était assez originale, c'est un livre. И из этой вот с такой немножко оригинальной истории, в конце концов, я сделал книгу. Et donc dans l'histoire, cet adolescent, il tombe amoureux d'une fille à son lycée. И герой книги, он влюбляется в девочку, в свою одноклассницу. Et lui, en plus d'avoir les cheveux décolorés, en plus il vit en caravane, parce que ses parents n'ont pas encore le permis de construire pour leur maison. Donc ils vivent en caravane sur le terrain où ils vont faire construire leur maison. И мало того, что у него крашеные волосы, еще его и семья, она живет в трейлере, потому что они строят себе дом по соседству своими силами, но пока живут они в трейлере. Такая семья интересная. Et ça aussi, je l'ai vécu. И это тоже для него, так сказать, большое испытание. Et ce jeune homme tombe amoureux d'une fille à son lycée. Мальчик влюбляется в одноклассницу. Qui s'appelle Pauline. Ага, ее зовут Полина. Et elle vient d'un milieu social bien supérieur au sien. А девочка из совсем другой среды, гораздо более, социально гораздо более высокой. Elle l'invite chez lui, elle l'invite chez elle et elle vit dans une grande maison. Son père est chef d'orchestre et elle joue du violon. Они живут в особняке, отец у нее дирижер оркестра, и девочка играет на скрипке. Et on lui demande de se déchausser, et quand il se déchausse, il se rend compte qu'il a une chaussette trouée. И однажды он приходит, она его приглашает к себе домой, и он, когда приходит, вдруг разувается, и выясняется, что у него носок дырявый. C'est la panique. Он в панике, естественно, да. Donc, en fait, il enlève ses chaussettes et il les jette aux toilettes. И он снимает носки, вообще остается босиком, и носки там в туалете выбрасывает, чтобы никто не видел его позора. Et il prétend qu'il préfère avoir les pieds nus. И да, идет босиком. Même si c'est pas vrai. Ой. Même si c'est pas vrai. Ну да, идет босиком. Et donc, en gros, c'est un adolescent qui a toujours honte. И да, и он говорит, что он всегда ходит дома босиком, хотя это не так, конечно же. Это все из-за того, что он стыдится своего положения. Lui, il rêverait d'avoir une famille comme celle de Pauline. Он мечтает, чтобы у него тоже была такая же семья, как у Полины. Et Pauline l'invite à Venise parce qu'elle va faire un concert, parce qu'elle joue du violon et qu'elle va faire un concert à Venise. А у Полины концерт в Венеции, потому что она играет на скрипке, играет в оркестре. И в Венеции проходит музыкальный фестиваль молодежи, и она приглашает Эмиля, собственно, приехать и послушать, поприсутствовать на этом концерте в Венеции. Donc il demande un billet de train à ses parents. Он говорит родителям, предлагает, вернее, родителям отпустить его в Венецию на несколько дней. Et ses parents lui disent « Ah non, mais c'est une super occasion, on va tous y aller avec la caravane. » И родители говорят: о да, конечно, отличный вообще повод, а мы туда поедем все вместе прямо в нашем трейлере. Ce qui pour lui est un cauchemar absolu. Для него это, конечно, абсолютный кошмар. Et le roman raconte l'histoire de ce voyage entre la France et Venise. И, собственно, роман — это вот это путешествие из Франции в Венецию. Est-ce qu'ils vont réussir à arriver au concert à temps? Он успевает на концерт. Est-ce que Émile va réussir à séduire Pauline? В книге когда вы читаете, вот вы волнуетесь за то, что успеет ли он на концерт в Венецию, и сумеет ли он, понравиться Полине. Est-ce que Pauline va découvrir les origines sociales d'Émile? И узнает ли Полина, из какой на самом деле вот среды он происходит. Est-ce qu'elle va découvrir qu'il a les cheveux décolorés? И узнает ли она, что у него крашеные волосы. Et comment elle va réagir? И Comment elle va réagir? И как она будет на это реагировать. Voilà, c'est toutes les questions de ce livre. Вот эти вопросы поднимает эта книга. C'est un livre où il y a beaucoup d'humour.
В ней очень много юмора mais en même temps beaucoup d'émotions. и очень много чувств. C'est un livre sur comment accepter l'héritage de nos parents, Книга говорит, как мы должны относиться вот к наследию своих родителей. comment réussir à garder le bon et laisser le moins bon. Как суметь взять все лучшее от своих родителей и отказаться от того, что не так хорошо. Et donc c'est un livre que j'ai fait à la fois pour les parents et pour les enfants. И что? C'est un livre que j'ai fait à la fois pour les parents, Эта книга les enfants. адресована как родителям, так и детям. Pour les parents pour qu'ils comprennent mieux leurs adolescents, Родителям, которые хотят как бы научиться лучше понимать своих детей-подростков, pour qu'ils se souviennent de leurs premiers amours, чтобы они вспомнили о своей собственной первой любви, qu'est-ce que c'est que d'aimer à 15 ans, о том, что они пережили, когда им было 15 лет. l'âge des amours purs, complets. Это возраст первой, вот всепоглощающей любви. Et pour les adolescents, pour qu'ils se sentent un peu moins seuls, И книга, которая помогает подростку почувствовать себя не таким одиноким. parce que souvent quand on est adolescent, on ressent un milliard de choses. Потому что, Quand on est adolescent, on ressent un milliard de choses. Когда ты в этом возрасте, в подростковом, то у тебя в душе рождается 1000 разных чувств, Mais on n'a que 3 mots pour les dire. но у тебя всего есть 3 слова, чтобы их выразить. Et dans ce livre, il y a toute une description de ce qu'on peut ressentir. И в этой книге, собственно, происходит вот описание этих чувств. Et en outre, j'ai fait un vrai travail sur la langue. И как этот мальчик, как сказать, работает вот над своим языком. Parce que Émile, il a plein de réflexions sur la vie, sur le monde. Потому что Эмиль, он все время размышляет о своей жизни, о своих чувствах, об окружающем мире. Et il y a plein de détails qui le marquent. Et pour moi, un détail révèle des choses immenses. И там масса всяких подробностей и деталей, потому что вот автор говорит, что для него каждая деталь всегда, за ней кроется очень много разных важных вещей. Et par exemple, il parle de son stylo plume qui fuit. Например, он рассказывает про то, что у него авторучка течет, чернильная. Et il se dit, mais c'est normal parce que de toute façon, tout fuit un jour. И говорит, что ну и что, это нормально, потому что все течет вокруг. Sa grand-mère, Все меняется, да. sa grand-mère, elle perd la mémoire comme les stylos plumes qui fuient. Бабушка в какой-то момент у него теряет память. Он говорит, ну что, из бабушки память вытекла, как чернила из ручки. Et donc, en partant d'un détail, il fait des théories sur le monde. И отталкиваясь от этих деталей, он выстраивает целые теории мировоззренческие. Et il le fait souvent avec beaucoup d'humour. И на самом деле все это сопровождается большой долей юмора. Voilà, ce que je peux dire. Вот коротко об этой книге. J'espère que ça vous donne envie de lire le livre. Надеюсь, что у вас появится желание ее прочитать. Но я от себя могу добавить, что тот, кто, как сказать, ее прочтет, получит просто гигантское удовольствие, потому что действительно это одна из тех немногих книг, которые глотаются буквально за один присест, от которых невозможно оторваться, которые наполнены такими живыми, такими вот дышащими персонажами. Просто вот это, как они списаны с жизни, но в то же время они поразительные, все такие чудаки, они все, каждый со своей такой вот сумасшедшенкой. Вот. И это начинается это все безумно весело. А потом немножко как бы веселье поутихает, и появляются очень глубокие раздумья. Это не просто вот такая смешная развлекательная книжка, хотя она очень веселая. Но это такая книга, которая заставляет вас смеяться и в общем, об очень многом думать. Mais j'ai pas dit tout ça. Non, tu peux traduire. J'ai pas dit tout ça. Tu sais, j'ai traduire. ajouté que je sais, mais c'est pour faire l'humour. Que ça, je le dis, oui, de... Hein? Bon, j'ai pas dit tout ça. Иван говорит, я этого ничего не говорил. Pardon, excusez-moi. Bon. Mais elle a sûrement raison. Но она точно права. Ой, ну я еще добавлю от себя, что я действительно страшно эту книгу полюбила, как только вот я ее прочла, когда только мы ее получили на французском, я ее только прочла.
я сразу же сказала, что все, мы обязательно должны это перевести, мы обязательно должны это издать, потому что мне будет очень жалко, если вот только я прочту это, а больше, так сказать, на русском языке ее никто не прочтет. Поэтому вот она, собственно, и появилась. Да. Но мы от себя хотим добавить, что книга действительно невероятно обаятельная и удивительно весенняя. В ней столько весеннего воздуха прекрасного, того, что нам в большом городе так не хватает. Дорогие друзья, может быть, у кого-то из вас есть вопросы к нашему гостю, Иван Кальберак? С удовольствием ответить, у него есть немного времени. Есть у кого-нибудь вопросы? Pourquoi ce titre? Le titre du livre. Pourquoi этот заголовок? Почему такой заголовок? Pourquoi le titre? D'où vient le titre? D'où vient le titre? Pour les autres gens, la question, c'est de la dire en français. Вы хотели спросить, почему так книга называется? Почему у книги такое название? Венеция не в Италии. En France, Venise n'est pas en Italie, c'est le titre d'une chanson. Во Франции есть песня очень известная, которая называется «Venise n'est pas en Italie», «Венеция не в Италии». Mais à chaque fois, souvent quand je fais un salon du livre, les gens me disent mais si, Venise c'est en Italie. И на книжном салоне недавнем, который был в Париже, Иван говорит, к нему часто подходили читатели и говорили: да нет, ты что, Венеция, она точно в Италии. Je fais ah bon? А да, что вы говорите? Je me suis trompé. Неужели я так ошибся? Et en fait, j'aime bien ce titre parce qu'il interpelle, il étonne. Но на самом деле это название удивляет. Оно как притягивает внимание. Et en même temps, il dit que les choses, elles sont pas toujours là où on croit qu'elles sont. Но кроме того, в нем еще содержится более глубокий смысл. Donc voilà. Ça répond à la question? Вот. Я ответил на ваш вопрос. Спасибо. Знаете, наверное, когда вы прочитаете книгу, вам станет очевидно, там даже в русском переводе, я не знаю, заслуга, очевидно, это переводчиков, они ухитрились, вот ловко, не объясняя существование песни, объяснить, почему Венеция не в Италии. Это становится очевидно, когда книгу прочитал. В тексте книги, да, совершенно верно, все это. Еще вопросы, пожалуйста, если можно в микрофон, потому что у нас идет трансляция. Почему вас назвали Иван? Нас это тоже очень волнует. Pourquoi je m'appelle Ivan? Почему меня зовут Иван? Parce que je suis russe sans le savoir. Я сам не знала, оказывается, но я русский. Mes parents, ils adoraient le prénom Ivan. Родителям очень нравилось имя Иван. Et ils m'ont appelé comme ça. И вот они меня так назвали. Peut-être parce qu'ils avaient un peu l'âme slave. Может быть, у них... Конечно. Может быть, у них просто славянская душа была. Mais je suis français. Но я француз. Personne n'est parfait. Никто не совершенен. Мы тоже были уверены, что Иван абсолютно русский, просто, как с фамилией не повезло. Да. Дорогие друзья, еще вопросы, пожалуйста, у нас автор очень ограничен. По времени. Да. Пару слов, может быть, от вас, от переводчика. Да, хотя я знаю эту книгу лучше большинства присутствующих. Вижу? Да, спасибо. Но автора я вижу первый раз. Да. У меня не было другой возможности спросить, будет ли продолжение. Я хочу представить переводчика этой книги на русский язык. Это Нина Кулиш. Я считаю, одна из лучших на сегодня переводчиков с французского языка, которая получила год назад премию Мариса Ваксмахера за лучший перевод с французского, лучший перевод года с французского. И, собственно говоря, когда я искала переводчика для этой книги, я поняла, что мне нужен кто-то самый лучший. И вопрос, la question que Nina te pose, elle veut savoir si... C'est pas prévu. Пока еще в планах этого нет. Mais peut-être. Но возможно.
Mais il va y avoir un film, Но будет фильм, parce que je suis réalisateur. потому что Иван режиссер. Mon métier de base, c'est de réaliser des films. На самом деле его основная профессия – это делать кино. J'ai fait plusieurs films pour le cinéma en France. Уже снял несколько фильмов во Франции. Et cet été, je vais tourner le film issu de ce roman. И летом будут съемки проходить по фильму, основанному на этой книге. Et il va sortir l'année prochaine en France. В следующем году фильм выйдет во Франции. Et on va essayer de le faire venir dans les cinémas en Russie. И, возможно, он попадет также в кинопрокат в России. Mais ça ne sera pas avant 1 an et demi. Но это будет не раньше, чем 1,5 года. Donc si vous avez envie, ça vous laisse le temps de lire le livre. И у вас точно время будет прочитать до этого И вы книгу. уже будете все знать. А кто тут играет? Qui sont les acteurs? C'est déjà Alors, c'est des acteurs français. французские актеры. Je ne sais pas si vous les connaissez. Не знаю, знаете ли вы их? Parce qu'il n'y a pas Pierre Richard, Ришара точно не будет. il n'y a pas Jean-Paul Belmondo, Не будет Жан-Поль Бельмондо. il n'y a pas Alain Delon, И Алан Делона тоже не будет. il n'y a pas Gérard Depardieu, И Жерара Депардье там не будет. qui était au petit déjeuner ce matin dans mon hôtel. Который сегодня утром... Вы его видели в отеле? Вы Oui. Или рядом? Ce matin à Он в l'hôtel, Москве. Он сегодня с ним в отеле столкнулся, с Депардье, да. à qui j'ai serré la main ce matin. Вот так вот. Mais Бывает. c'est pas lui non plus. Но его точно не будет в кино. Donc c'est Benoît Poelvoorde. C'est... Benoît Poelvoorde, Bon, c'est le nom, oui, de l'acteur. l'acteur. Benoît Poelvoorde. Poelvoorde. Voilà, c'est un acteur. Vous le connaissez? Кто знает такого актера? Peut-être. Пока никто. Voilà. Et ça c'est pour les parents, et Valérie Bonneton. Это в роли мамы Валерии Бонто. Это актеры, которые будут играть родителей. C'est pas encore des stars en Russie, Пока еще они в России не звезды. mais ça va plus tarder, Но это не за горами, j'espère. надеюсь. Можно еще спросить? Ага. По крайней мере, в фильме мы узнаем, что стало с Полин и секрет Наташи. Est-ce que le film, au moins, va nous découvrir le secret de Natacha et est-ce qu'il va nous dire ce que va devenir Pauline? Я перевожу. Je peux pas le dire. Il faut d'abord lire le livre, Не могу сказать, и вообще сначала книжку прочитайте. et après vous saurez. А потом уже, да, будем разговаривать на эту тему. Ну что же, тогда давайте читать. Oui. Я надеюсь, On va что lire. вы влюбитесь в эту книгу так же, как J'espère que vous влюбились в меня. avez aimé ce livre aussi fort que moi. Настолько, что я не могла долго с ней расстаться. Редактор свидетель, я очень долго ее не отдавала. Oui, j'ai mis beaucoup de temps à traduire ce texte parce que bon, je ne voulais pas me séparer, voilà, de ce texte. Voilà. Спасибо. Да. И перевод очень хороший. Я как редактор этой книги, я просто могу сказать, что перевод очень хороший. Нина, большое спасибо. Merci. Спасибо. Merci. Дорогие друзья, у нас вот такая ситуация, что большое вам спасибо за вопросы, но давайте мы перейдем к автограф-сессии. Ah, c'est cool. Ah, génial. Ça se passe bien? Да, пожалуйста, C'est en quelle année? значит, давайте с вами перейдем к автограф-сессии, потому что автор у нас очень ограничен во времени. Ok. Ok. Vous avez entendu parler du livre en France? Pas du tout. Ça s'appelle Venise n'est pas en Italie en français. Напоминаю, что книгу можно взять на столике около кассы. У нас очень небольшое количество экземпляров, поэтому, пожалуйста, кто успел, как говорится, тот и съел, подходите, пожалуйста, книгой сюда, и автор с удовольствием подпишет ее прямо для вас.